В этом обзоре мы представляем камин Торонто нашего производства. Торонто – камин премиум-класса современного дизайна. Визитная карточка Торонто – большое сферическое цельногнутое панорамное стекло и полная готовность к установке. Камин декорирован теплостойкой майоликой и не требует дополнительной дорогостоящей отделки. Спокойный тон декора и игра бликов на глазури придают Торонто стильный, эстетичный вид, подчеркнутый темным, как ночь, термостойким покрытием. Благодаря строгим формам камин легко впишется в интерьер, добавив ему свое очарование. Майолика бывает в двух цветовых исполнениях – бежевый и терракот, по выбору заказчика. Конструктивно оба варианта идентичны и отличаются только цветом керамики. Мощность 12 кВт хорошо подходит для российских условий, где холодные зимы не редкость. Указанной мощности достаточно для обогрева помещений объемом до 240 кубических метров. Оптимальные размеры – ширина 72 см, глубина 52 см и высота 118,5 см позволяют органично вписать Торонто и в интерьер небольшой дачи и украсить каминный зал загородного дома. Вес 180 кг не требует дополнительного усиления пола. Удобная форма, обыгрывающая сферическое стекло, позволяют использовать камин и в пристенном варианте установки, и в угловом. Большое сферическое цельногнутое стекло открывает неповторимый панорамный обзор пламени из любой точки помещения. Благодаря идеальной форме, двухсторонней шлифовке и фантастической прозрачности, игра огня производит совершенно нереальное впечатление. Стекло изготовлено в Германии и выдерживает до 750 градусов Цельсия, что превышает температуру в топочной камере. Дверца открывается вбок. Плотное прилегание к корпусу обеспечивает термостойкий уплотнительный шнур и надежный механизм запирания, осуществляющий дожим дверцы одновременно в двух точках. Эргономичная ручка рейлинг приятна на ощупь и гармонично вписывается в стилистику камина. Вместительная топочная камера позволяет использовать поленья длиной более 30 см. Футировка из вермикулита обеспечивает отличное отражение тепла обратно в топочную камеру. Камин снабжен системой «Чистое стекло». Воздух отбирается в верхней части корпуса и по воздуховодам подается в верхнюю и нижнюю части стекла, обдувая его с двух сторон. Между стеклом и зоной горения формируется воздушная завеса, препятствующая образованию сажи. Управление системой «Чистое стекло» расположено в нижней части корпуса, справа, в холодной зоне за дверцей дровника. Достойная мощность Торонто сочетается с высоким КПД благодаря современной системе вторичного дожига, или, как ее еще называют, чистое горение. Подогретый воздух через отверстия, расположенные на задней стенке топочной камеры, подается в верхнюю часть пламени. Тем самым происходит дожиг несгоревших ранее продуктов горения, что гарантирует экономичный расход дров и уменьшение выброса вредных веществ в атмосферу и дает возможность использовать камин в режиме длительного горения. В нижней части топочной камеры расположен чугунный колосник, который легко открыть. Зола ссыпается в емкий зольный ящик, расположенный под колосником, а продуманная конструкция ящика позволяет легко и быстро удалить золу. Доступ к зольному ящику осуществляется из дровника. Ручка регулировки подачи воздуха на горение расположена в нижней части камина слева, в холодной зоне за дверцей дровника. Первичный воздух на горение через колосниковую решетку попадает в топочную камеру. В целях формирования более оптимального градиента температур в дымосборнике установлен не один, а два пламя-рассекателя, один из вермикулита, второй из стали. В Торонто предусмотрен один вариант подключения дымохода – верхний. Большой диаметр дымоходного патрубка 180 мм обусловлен высокой теплоотдачей и мощностью. Камин снабжен системой подачи воздуха извне, из соседнего помещения, улицы или подвала. Таким образом, он может работать, не используя воздух каминного зала. Необходимо отметить эргономичность печи и продуманность нюансов. Например, специальный сброс тепла с ручки, защищающий ее от излишнего перегрева. Удобное магнитное запирание дверцы дровника. Пользоваться им – одно удовольствие. Двойной обдув стекла снизу и сверху, учитывающий его форму и внушительный размер. Ручка и фиксатор зольного ящика.
и множество других, зачастую незаметных, которые позволяют владельцам камина без забот максимально просто и естественно им пользоваться. Красивое пламя. Современная технологичная система управления огнем обеспечивает возможность выставить режим горения точно под желание владельца камина. Языки пламени могут быть и завораживающе вкрадчивыми, и непристойно буйными, могут стелиться как морские волны и раскрываться как бутоны волшебных цветов. Пламя очень чутко реагирует на все регулировки. Достаточно слегка поменять настройки, и мы видим уже совершенно иной узор и ритм. И танец многоликого огня всегда неповторим. Мощный, надежный и в то же время изящный камин Торонто – это панорамное пламя, благородство изящной майолики, незабываемая магия управляемого огня, комфорт самых современных технологий. Мы вложили в него наш 20-летний опыт, самые современные технологии, только высококачественные материалы и комплектующие. При этом камин готов к установке, никаких дорогостоящих монтажей и сборки, только подключить к дымоходу. Торонто – магический камин, притягивающий взор.